Всем привет, ребята, Элиза Брунен. Сегодня пустоватенько было, люди разошлись. Но тут смотрите, какое событие происходит рядышком. Там все в огнях. И музыка точно незнакомая мне. Идем посмотрим. Ребята, я уже давно понял, что такие события снимать можно. Почему люди говорят, что нельзя? Полицейские, так чуть покажу, что контролируют ситуацию, не больше. А работяги с работой, как и я. На улице холодно. Вау! Братан, меня запиши на камеру тоже. Запиши меня, я тебя махаю. Давай, вот он я вам в кадр. Видали, ребят? Что показывать? Лево, право. Это не прямой эфир. Шашлык будет интересно. А вообще, честно, что за событие? Люди стоят так кругом. Снимать, видите, можно. Смотрите, покажу крупным планом. А вообще я просто на позитиве, ребят. Я на позитиве. И можно выходить в Германии, рассказывать, нравится, не нравится. Видите, там вода, не тушите. Все правильно у них.